Ні, фашиноврі наймодніше Вітаю вас з національного опери України. Сьогодні тут перше за 22 роки існування конкурсу Міс Україна обиратимуть найвродливішу дівчину країни. Хто стане переможницею далі на Україні? Фаши Вікторія, вітаю вас! За мить Міс Україна. Я знаю, що ви сьогодні не просто гість, а не просто спостерігач. Ви ще й а, жюри. Су Я <свят> не суворий, я а дуже справедливий. Буду дивитися, які дівчатка найрозумніші. Но, ну, в принципе, вот в прошлом году был, была мисс Украина, и очень много было достойных девчонок. То есть мнения расходились, непонятно было, то есть почему красота, она, знаете, для каждого разная. То есть мы часто с мужем не сходимся, то есть, ну, вот какой, допустим, тип красоты, кому нравится. А, это как вкусы, то есть это, это разное. На красоту, да, но вот ум все-таки имеет одни понятные параметры. Уровень IQ очень просто измерить. Ну, это, певно, и мировая авантюра, потому что за той промежуток, короткий промежуток часу дизнаться, насправді, э, про ту чи іншу дівчину, Це не так просто з одного боку. З іншого боку, перші відчуття вони завжди, як правило, для чоловіків мені здається, та вони, вони правильні. Насправді, це внутрішнє якісь відчуття. Я не можу сказати, що в мене є список, перелік. Так, тут вона білявка, вона проходить, а чорнявка вона у мене не йде за цим каталогом, тому що сьогодні цьогорічний тренд не такий. Ми знову ж таки забуваємо, що те, що ми бачимо візуально, це половина, а може навіть і третина, а може ще менша частина дівчини, жінки, яка має право називатися найкращою. Мені все ж таки хочеться, щоб найкращою була вона з усіх. а сторін з Будь ласка, для тебе, як для жінки успішної, красивої, Все ж таки от мода змінюється, а канони на красу. А як ти думаєш, вони постійні чи теж залежать від певних чинників? Я думаю, що вони ніколи не Красива жінка, вона завжди буде красива. Я вважаю, що краса это то, що от, от… у них нет вот этой изюминки. А когда в женщине есть что-то такая изюминка, и она может красиво преподнести свою красоту, вот это по-другому. Мне кажется, нужно все вот, знаешь, в совокупности разбирать или смотреть на это. Помимо внешней красоты должна быть внутренняя. Помимо внутренней красоты должно быть еще что-то и в голове. Знание языков и умение себя преподнести на сцене. Плюс вот я считаю, что вот, знаешь, есть такие девушки породистые. Ну вот есть миленькие, а есть породистые. Глаза, волосы, зубы. Ну то есть все. И, конечно же, красота тела. Не 90%. 60-90, это понятно, а именно в каком состоянии там, а, кожа, в каком состоянии, вот занимается ли она физическими упражнениями. Потому что, когда ты смотришь, личка вроде бы классная ниже опускаешь взгляд, а там рыхленько, как-то вот так не очень хорошо. Хочется, чтобы соответствовало низ вверху или вверх низу. Для меня вообще красота это такой симбиоз э, многих качеств. Например, она должна для меня. Э, девушка, которая ну, глупа, она некрасива. Загале за короткий промежуток времени может продемонстрировать зале розум, мудрость девчонки на сцене. Вот ну, вообще жизнь и личное качество каждой девчонки. Я, знаете, не очень-то верю в то, что что-то может какой-то конкурс может дать путевку в жизни. Пусть кладают себя больше, не жалеют на это времени, меньше помадок, больше умных книжек, благо интернет сейчас позволяет, то есть расширить фокус, фокус сделать хороший. И вот это и есть путевка в жизнь. То, что остается у нас в голове это наша самая главная путевка в жизнь Кристана такая ты с ней очень быстро привыкаешь на самом деле но здоровый образ жизни который выражен в здоровом теле имеет место быть поэтому мне нравятся здоровые красивые люди но если они еще и умные это все мне просто кажется в рамках заданного формата в которых проходят все конкурсы красоты ну в данном случае в Украине невозможно раскрыться красивой душой. То есть максимум, что могут девушки, это как-то остроумно ответить на вопросы. Вот честно говоря, я пришла посмотреть на прожектор Пэрис Хилтон в полном составе. Да, мне очень интересно, как они работают вместе. я витаю в украине что и новые виды вылив разум с прожектор пересхилтон мисс украина как вам на сцене в якости ведущей? да я вам отвечу по-русски но я вас понимаю было очень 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 забавно я вот даже на сцене не могла сдержаться смеялась хохотала даже вообще слова не могла практически ставить ну но прошло нормально у нас там были Разные мы изменили текст, мы изменили сценарий, но в конце вышло все хорошо. Девочки-красавицы, украинские девчонки, ну просто восхитительные, я без слов. Все как стрековские, ну так как вообще инопланетяне. Я, я же вообще не живу здесь, я путешествую по миру, работаю везде, в Америке, по всей Европе, в Азии и так далее. И я могу честно сказать, я нигде такого ну, качества красавиц не видела. Славянки считаются одни из самых красивейших. Я знаю, что у вас тоже есть дома корона, першие вицеми из Швейцарии. Як так стало? Вы родом из России, але отримали корону в швейцарську. очень длинная история. Я родом наполовину с России, наполовину с Украины. Мама из Дніпропетровська. -а -а. кстати. А -а -а. Вы понимаете? Случилось так, что я выросла вообще в итальянской части Швейцарии. Поэтому я как бы итальянка, швейцарка, швейцарский паспорт. Вот так и получилось, поучаствовала, и мне принесло много счастья. Кто вас сегодня запросил э, в якости ведущей на Захид Мисс Украина? Топ э, Украин меня пригласили, потому что, ну, я говорю на языках, и я как бы могла быть и интернациональные, ну и домашние, как бы ведущие что-то новое, что-то другое. И для меня это что-то яркое тоже, потому что я никогда, даже если я знаю язык и работаю во многих странах, никогда не была ведущей русскоязычной телепрограммы. Что называется конкурс «Мисс Украина»? У нас есть сегодня первая вице в Швейцарии. уже можно вважать, что конкурс э, відбувся интернациональным практически, потому что красуни с разных куточков приехали бы приветствовать наших победителей. Украинин Фашин, центр модного стиля. Have